Подписчик попал в ДТП. Кто же виноват? Случилась необычная история. Водитель на каршеринге проехал свой нужный поворот во двор и решил сдать назад. А в это время красный Мерседес тоже решил повернуть налево в этот же двор. Получилась странная авария. Кто же в ней виноват? С одной стороны, Мерседес поворачивал и должен пропускать, а с другой стороны, водитель каршеринга сдавал назад, а значит, что пропускать должен был вообще всех. Поэтому именно он и будет признан виновником в данной аварии.